Привет, друзья! Ну что, как говорится, благоустройство полным ходом. Вот. Те части веток, которые не очень-то удобно сжигать в печке в бане, решили сжечь так на костре вместе с прошлогодней там картоном, бумагой, которые уже там сырые, непригодные для растопки. Вот, короче, собрали кучу веток всяких, хлама такого горящего и сжигаем. Вот. Пока погода позволяет, снег почти весь растаял. На дорогах, конечно, еще грязища, но уже потихонечку начинаем делать дела. Вот. Все интересное, конечно, будет в больших роликах, поэтому не забывайте подписаться.